Всем привет! Завершил я ремонт утепления лоджии. Смотрим, что получилось. Это у нас пол. Такой интересный. Стены. Сушилку повесил. Потолок. Не знаю, как снимать. Так, с этого ракурса. Как-то так вот. Розеточки сделал все. Везде. Видишь, аж 3 штуки по тройнику. Выключатель. Освещение. Красота. Вот такие лоджии, балконы пока у соседей. Ну все, в принципе. Смотрим, сколько градусов. Мало. Пока.